ребята, и сейчас мы представьте такую ситуацию. Вышли из поезда и забыли все вещи в нем. И мы сейчас попробуем как-то вокруг осмотреть сейчас на дорожном вокзале. Вокруг столько лес. И мы сейчас попробуем первое разжечь костер, второе найти укрытие. Итак, для костра нам нужно что-то сухое. Итак, пошлите искать, может что-то найдем. Сухое. Может там еще повязать, еще гнездо найдем. Идем дальше. Давай, оператор, иди. Ну и так, ребята, мы что-то нашли, кстати, вот. Листья подойдет, возьму веточку, а там дальше уже листья под это вот. Так, и потом нам надо будет еще найти какое-то место для розыгрыша. Оп, так, о, нормально, потом веточку обломаю. Так, наверное, будем еще искать, этого мало будет. Еще искать. Потом еще... И пофиг. Ёпта. Ого. Оператор не догнал нас. Ладно, идем. Ого. Ого. Да? Что быстро? Ладно. Ничего пока что не нашли. Думаю, найдем. Ну вот и все нашли. Да. Нормально. Пойдет. Так. Есть, нашли. Так, ну в принципе, думаю, сейчас пройдем еще где-то шага 3-4, можно будет все распалить костер. Так, идем тут. Вот. Вот идеальное место для розыгрыша нужно сделать. Тут ничего нету. Сейчас мы немного развернули, так сказать, нашу ямочку креативную. И сейчас будем рядом искать где-то сухие. Сухие, как сказать, дрова тут правильнее. Вот. Уже нашли немного. Ломаем. Сюда также ставим. Ну, вот и все нашли. Просто далеко не ходить, друзья, потеряем нас. Так сказать. И сейчас, как вы видите, мой оператор проводит мастер-класс по как правильно костер разложить. Смотрите, делайте так же, как же он. И костер попадается с одной спички прям. Так, у нас еще немного дров осталось. Но мы не будем сильно огонь разводить так, чтобы руки согреть и все. А потом пойдем что-то искать еще, какое-то убежище. Я думаю, что мы что-то там найдем. Найдем что-то? Да. Так, оператор готовится к распалке. Оператор, что-нибудь скажете? Так, и сколько у нас там спичка осталась? У нас 2 спички. Мы сейчас попробуем распалить все это дело с одной спички, как оператор утверждал. О, оператор распалил. Сделайте такой же, как и он, костер, 100% распалите. Что, тушится? Мы уже разожгли этот костер. Сейчас он немного... Как это сказать правильно? Сейчас разгорится, короче, нормально. Погреемся, потушим все-таки лес и пойдем искать убежище. Такой миниатюрненький костер получился. Все, что нашли,
Зашли практически в глубину леса. Вот еще дрова остались какие. Ну еще, конечно, надо ломать. Здесь у нас сколько вот хочешь этих сухих веток. Можем еще найти какие-либо. Вот оператор еще ломает. Сейчас немного руки погреем. И думаю, все, пойдем дальше. Так выглядит наш костер издалека. Сейчас я поснимаю немного сверху, как это будет смотреться. Неплохо, неплохо. Ага, нормально. Сейчас эти немного вот это вот догорит. Еще это вот кинем. Еще мой оператор вот еще ломает. И еще кидать немного будет. Ах, ты ходите. О, кое-что вижу. Какое-то убежище. Ах, так, тихо. Выжившие шикарно. Ну, оп, оп, оп. Да, нормально, вроде. Видите, ты не очень чуть не убился. О, какой-то... Ох, ёпта. Эхо! Ну? Так, идем в ту сторону, может быть. Так, убежище у нас есть. Осталось что-то найти. Что же? Что же, переходим в ту сторону и все. Там нормально видно? Сука, стрёмно ходить тут? Там нормально видно? Давай йди. Вот спичку включил, да? Та йди! Ну, конечно, не надо прям на вас убежище. Идем ты! Да. В белый на белый свет. Да, идем на белый свет конца туннеля. Сюда идем. Нахуй ты ноги отпускаешь? Ну, привет. Халку зашел. Кого? Халку зашел, ноги отпустил. Ну, мне убежище, надо заходить чисто. О, какая-то метка. Рост. Да, рост 10 сантиметрів. Я смеюсь. Это уровень воды или что-то? Давай. Давай налево. О. Что ты закрыл? Love is you.